Сейчас я нахожусь в Ахеллое. За моей спиной шикарный большой комплекс, который будет сдан в этом году. Комплекс сдается полностью с ремонтом под ключ, без комплектации мебели. На территории будет расположен бассейн, детская площадка и красивый ландшафтный дизайн. Первоначальный взнос 50%, остальные 50% вы можете взять под рассрочку на 3 года. Такса поддержки данного комплекса будет составлять 12 евро метр квадратный. Если вы заинтересовались данной инвестицией, пишите мне в WhatsApp, Telegram. Свой телефон я оставлю под этим видео. Или просто мне звоните. С вами была я, Вики. Всем чао из Болгарии.